напуган по секрету, что я поклонник женской красоты. Он нашел еще монету, как ты пойдешь со мною. Я стоять всегда сумею свое достоинство и честь. А я порою обожаю, что теперь я готов съесть. Если надо, тут драку и убьем. И заверно нам награда, без весела живем. На улице катают воду, пушки черных сторона. Атос, атос, не робись, а ты как сходишь сегодня.